Домашняя пицца на большую компанию. Много начинки, мало теста. Всем привет! Королевская пицца на тонком тесте. Простом и очень вкусным. Самый простой рецепт вкусного дрожжевого теста для пиццы. В миску просеиваем 400 грамм муки. Добавляем пол чайной ложки соли. 2 столовые ложки сахара. 2 чайные ложки сухих дрожжей. Все перемешиваем. По центру выливаем теплую воду, растительное масло. Замешиваем тесто. Вначале лопаткой, затем руками. Переходим на стол. Хорошо вымешиваем, подпылив стол мукой. Тесто должно получиться очень нежным и мягким. Не забивайте его мукой. Внимание! У меня дрожжи сухие быстродействующие, поэтому я их добавила в сухую муку. И если на пачке написано, что дрожжи сухие активные, их нужно активировать, то есть растворить в жидкости. Просто всыпьте их в воду и подождите пару минут, пока не растворятся. Тесто кладем в миску, смазываем растительным маслом, накрываем полотенцем и оставляем в теплом месте на 1 час. Пока тесто подходит, займемся начинкой. Все нарезаем как можно тоньше. Куриное филе тонко нарезаем. Мелко нарезаем лук. С луком очень сочно получается. Попробуйте, если даже не любите, в пицце он совершенно не ощущается, зато придает объем начинки. Шампиньоны на 4-5 частей пластинками. Помидоры тонкими слайсами. Маслины колечками нарезаем. Сыр натираем на крупной терке. Тесто подошло, увеличилось в объеме. Обминаем его руками и выкладываем на рабочую поверхность. Делим на 2 части, каждую закатываем в шар. Одну часть пока убираем, прикрыв полотенцем, чтобы не заветривалось. Из другой части формируем пиццу. Лепешку теста растягиваем вначале по кругу. Затем на рабочей поверхности формируем по размеру противня. Противень стандартный от духовки 30 на 42 см. С помощью скалки переносим пиццу на противень, предварительно смазав его растительным маслом. Равномерно распределяем по противню, сформировав бортики. Накроем полотенцем на пару минут, чтобы тесто отдохнуло. За это время формируем вторую пиццу. В этот раз лепешку теста выкладываем на перевернутый противень. Возможно, так будет удобнее, и можно растянуть тесто сразу на противне. Накрываем на пару минут полотенцем. Поочередно отправляем пиццу на 5 минут в хорошо разогретую духовку, чтобы тонкое тесто прихватилось и не осело под большим объемом начинки. В результате тесто будет нежное и мягкое. Собираем пиццу, достаем заготовку из духовки, смазываем ее кетчупом 4 столовые ложки. Кетчуп домашний, рецепт есть на канале, ссылку оставлю в описании. Посыпаем обильно сыром, примерно 2/3 от общего объема. Далее выкладываем лук, хорошо придавливая и разминая его руками. Далее равномерно куриное филе, затем шампиньоны. Можно взять маринованные грибы, тоже вкусно. Выкладываем помидоры и маслины. Посыпаем итальянскими травами, завершающим слоем идет оставшийся сыр. Отправляем выпекаться в разогретую духовку при 180 градусах 20 минут. Достаем пиццу из духовки и посыпаем по желанию зеленью, петрушкой, укропом или базиликом. В результате получаем 2 пиццы размером 30 на 42 см. Прекрасно пропеклись, сочные, тесто превосходное, тоненькое, мягкое и воздушное. И если вам понравился рецепт, ставьте лайк. Жду ваши отзывы в комментариях. Подписывайтесь на канал, если еще не подписаны. Желаю вам хорошего дня и отличного настроения. Всем пока!